Всем привет, меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Клинск, это Республика Беларусь. Мы сегодня с вами вместе продолжаем следствие нашего интересного резного теплоемкого и камина. Эдики, поздоровайся. Здравствуйте. Что ты сейчас делаешь? Мы делаем в данный момент колбаски. Колбаски, да? Это будет и нижний элемент для нашей короны. А какая будет, ребята, корона? Вот сейчас мы сделаем уже, если сейчас уберу термосик. Вот, у нас что получится? Сейчас вот эти сделать нижние колбаски. И дальше будем делать такие навесные карнизы, на которых будет и опираться вот сама наша корона, типа мостика. И она, получается, у нас будет идти сквозная, чтобы можно было видно, чтобы можно было частично видеть вот эту трубу. Вот. Сейчас, кто не видел, я познакомлю вас с нашим камином. На улице прекрасная погода. Хорошо, что мы успели в пятницу доложить нашу трубу. Вот. Так как мы сегодня, наверное, уже спали. Вот, так немножко подгорел я. Так, в доме у нас сколько градусов? Ребята, почти 18 градусов. Вот. Такое у нас получается каминище огроменное. Вот эта корона, которую я вам показывал на проекте Science. Вот сделать там, положить. Пока эти все будут точить, мне надо еще исправить эту вот немножко внутреннюю арочную удлиненную тут нишу. Где-то что-то почистить, потом поправить все шовчики. Сделаем это, опустимся вниз, уже приведем в порядок сам камин. И будем его запускать. Это будет очень интересный этап. Немножко приберемся, ребят. Оставайтесь с нами, чтобы дальше. У нас вторник, сегодня дождик. Вчера было жарко. Ребята там сделали окантовочку трубы герметизация. Давайте вместе с вами посмотрим, как это они сделали. Вот. Ну и заодно дождик сегодня проверит. Мы будем находиться на объекте и посмотрим. Вот так и вчера ребята окантовали, и вовремя они это сделали. Почему же вчера было жарко, сегодня вот такая дождливая погода и заодно проверится. Так, ребята, выглядит наша труба. Нам еще осталось сделать корону. Мы там уже начали вытачивать кирпич. Вот и чуть попозже я вам и покажу, что мы делаем. Вот так у нас, ребята, выглядит с ног после 1,5 месяцев использования. Вот, как видите сами, вот немножко запылился, но сейчас Эдик вот моет, он будет чистенький. Сейчас пацаны пилят. Эдик там и прибирает. Ребята здесь уже работают, делают ее подшиву. Это Андрей. Покажи битуху. Битку покажи. А там Сергей. А это Привет. А мы сейчас, ребята, там немножко доделаем и корону. Вот, чуть попозже я вам ее и покажу. Помыли мы, ребята, станочек. Все, сейчас мы его спрячем, потому что сейчас будет дождь. Положим нашу машину. Вот мы закончили на сегодня камин. Сегодня среда у нас. Вот, сделали вот такую красавицу корону. Что она вам напоминает, пишите в комментариях. Мне будет очень, ребята, интересно. Вот. Будем и покрывать лаком где-то в конце августа. Пусть он еще 3 месяца спокойненько высохнет, выстоится, потому что еще и здесь ребята будут утеплять. Вот. Где-то что-то пыль или грязь сядет, чтобы уже окончательно его промыть. Потому что когда высохнет хорошо кирпич, грязь с него лучше счищается. Вот, ребят, такой у нас красавец. Топка смотрится довольно-таки презентабельно, большая и красивая. Вместе с клиентом будем уже топить и мы с вами в субботу, это через 3 дня, а для вас это будет через несколько секунд или минут. То, что оставайтесь с нами и не переключайтесь. Ребята, мы уже скрутились, помыли станок, загрузились, взяли вот кирпич на пробу, там будем тестировать лаком, но это чуть попозже я вам и покажу видео. Столько у нас осталось, ребята, отходов, так сказать, кирпича, всяких кусочков, где тут были, видите, ребят, порченные кирпичи, мы их отлаживали в сторону, где-то у нас и не попадало по диагонали кирпичи, или трещины какие-то были, или ошибки были, вот, или брак в кирпиче. Вот мы когда срезали, вот
попадался камешек, мы его тут же отбраковывали. Вот. Или появлялась чернота, мы убирали тоже. Но все равно все сложили, не разбросали. Здесь то же самое от станка. Убрали все, заказчик все, наверное, подсыпет под террасу, чтобы не рылись там кроты. Вот, в принципе, у нас такой, ребят, получился. Навели порядок. Навес мы оставим тоже. Клиент тоже что-то будет хранить или делать. Все, ждем пробного пуска. Вот и прошло несколько секунд. Сегодня суббота, и мы с вами будем разжигать этот прекрасный, уникальный камин. Вот, вместе с клиентом, но он будет за кадром. Вот, и только будем слышать его голос. Так, чуть попозже сюда поставятся объемные решетки, так как мы сейчас ставить их не будем, так как здесь будет проводиться еще работа, и они сильно запылятся. Вот это будет ставиться сюда наверх для обдува трубы. Вот, а это непосредственно и на сам камин. Вот, с жалюзями. Они вот раз открылись и закрылись. Вот так они будут, ребята, у нас выглядеть. Сверху мы столешницу, кирпич мы не шлифовали, а просто его аккуратненько срезали. Это был трудоемкий и долгий процесс. Так он выглядит, вы уже его видели. Ну, давайте вместе с вами разжигать, уложим дрова. А, да, и такими спичками будем распаливать. Таких спичек я еще не видел. Это наша компания Пинсдрев, спички, камины. Это подарочный такой набор. И зажигалка, или, так сказать, сера находится сзади. Ну что, ребят, давайте укладывать. Так, кстати, это топка Франек, кто не съел видео. Франек 14 кратки, Польша. Открываем дверцу. Здесь такая вот, ребята, специальная ручка. И если она горячая, для нее используется вот такой вот, так сказать, крючок. Вот, открыли ее. Дверца где-то 70 сантиметров. Также давайте вместе с вами проверим влажность этих дров, сколько они у нас и покажут влагомером. Сейчас включим. Так, температура и в помещении у нас получается 22 градуса. Так, и показывает 6,5%. Это есть еще дальше. Мы ее заглубим 7. Тогда чуть в середине она будет, получается, показывать больше. Так. Дрова сосновые, так сказать, обрезки с крыши. Дрова укладываем, будем укладывать колодцем. Ну, главное, чтобы они, ребят, разгорелись, схватились и горели спокойно. Немножко с красочкой, ну ничего страшного, выгорит, все будет хорошо. Так, шибер у нас открыт. Так. Первый запуск. Так, много класть не будем, думаю, будет хорошо гореть. Так, кордоном. Кордону немножко надо будет, ребята, разделить, чтобы она была, так сказать, тоньше и лучше схватилась, и лучше горела. Так. Я думаю, разгорится нормально. Берем спички наши, козырные, пинские. Такие не пилючие. Вот, такие. Печухи. Вот есть как красные, а есть такие вот серые. Ну, как обычные такие, длинные. Вот, моя рука и вот какая спичка. Так, поджигаем. Ну что, получится у нас и с первой спички сжечь. Вау, горит. Так. Ну, сразу тяга пошла. Сейчас мы с вами уже спалим и откроем дроссель. Подачу в воздух и с улицы. Так, спичку можно тоже
Засовывать пусть она потихоньку разгорается. Вот. Открываем дроссельную заслонку. Сейчас вам покажу, где она находится, кто не видел. Это внешняя подача воздуха с улицы. Вот, ребят, сейчас мы откроем. Вот, все, открылась она. И уже спокойно можно закрывать эти герметичные дверцы. Здесь нигде нет и подсоса воздуха. Вот, видите, уже потихоньку стала разгораться. Вот, когда она хорошо спасится, можно будет, ребят, прикрывать. Разгорается именно такого. Работает отлично. Там получается и труба стоит 200-я. Сначала черная идет, потом сделали переход на нержавейку, и труба полностью до самого верха, как вы видели в наших роликах, гильзована полностью. Это для пожара безопасности и для дополнительного снятия тепла с трубы, та часть трубы, которая и находится в самом помещении. Ну и также, так сказать, воздушная пробка, чтобы она себя не конденсировала. Все, видите, там тоже схватилось. Ну давайте вместе с вами прикроем его, посмотрим, как он смотрится за стекло. Так, открываем заслоночки. Все открываем. Подальше. Но лучше, если он лучше открыться, так как здесь воздух получается высоте больше. Вот, чтобы оно схватилось. И потом уже откроем. Пусть пока горит. Ребята, вот и разгорелся наш теплоемкий камин. Давайте снимем температуру с внешних стенок. Вот, и попробуем. Сейчас у нас получается в помещении 20 градусов. Так, на выходе там у нас получается, там где стоят отражатели. Так, 21 градус там на внешних стенах. 21. Так, ну, труба, я думаю, что она еще не нагрелась. Ну, в принципе, 22 уже, ребят. Или, может, там сверху гораздо и теплее. Вот. Полчасика с вами и потопим. Посмотрим, как я поведет себя камин. Ребята, сейчас мы вместе с вами подбросим лиственных дровишек, чтобы побольше было огня. Вот видите, как втягивает, аж шумит. О, пошел жар, да? Так, дрова у нас лиственные. Бежали и в сарайчике. Уже просохли. О! Чем потолще, чтобы они долго у нас сгорели, да, ребят? Так. Трубка, благо, не позволяет это нам делать. Так, сюда немножко еще одну деревяшку положим. Дубовый. О! Все, ребята, теперь можно немножко прикрыть. Вот, чуть-чуть, чтобы чуть это и пошла тяга больше, чтобы они хорошо схватились, и через пару минут можно уже закрывать. Видите, как тянет? Аж подхватывает. Шевелится травишка. Все, мы прикрыли. Все, и как сами видите, много огня, много не бывает. Все работает. Дрова потихоньку разгорелись, а уже шипят. Видите, как оно все горит, работает. Дыма почти и не видно, видите как. Мы немножко приглушили, воздуха стало меньше, и дым стал такой темноватый. Вот. Ну, в принципе, нормальный дым. Вот. Где-то еще часик потопим. Ребята, пока мы наблюдаем за прекрасным горением камина, у нашего клиента Евгения спросим, все ли в нашей работе ему понравилось. Он решил остаться за кадром, но его слово не менее важно. Евгений. Здравствуйте все. Ну, что сказать. Никогда не устанет глаз человека наблюдать, как горит огонь и как профессионально работают такие мастера, как Дмитрий и Эдик. Прям жалко с ними расставаться. В целом результат превзошел ожидания.
Я просто в восторге. Я думал, что будет все гораздо проще и более бюджетно, что ли. Ну, по стилистике, по архитектуре, вот. Ну, в принципе, все у нас и получилось нормально. Как вы сказали, результатом очень довольны. Что еще можете сказать? Ну, вообще, в целом, о нашей работе. Как мы подходим к работе, какие у нас методы общения с клиентами, с чего мы в первую очередь с вами начали работать? Ну, работа началась с Фундамент? проекта. С проектом. Мгм. Да. Не помню уже, сколько мы потратили на это времени, но проект обсуждался очень детально. Мгм. Вот. Ну и в процессе работы тоже вносились Коррективы. небольшие корректировки, поправки. В принципе, все мои пожелания, которые возникали в процессе возведения, все было учтено. То есть мне больше добавить здесь нечего. Я понял. А где вы нас ее нашли? В интернете или у знакомых на Ютубе? Где? Ну, еще до, как только появились первые мысли о возведении камина, я начал по друзьям, по знакомым узнавать, кто где что делал и кто им делал, если делал. Вот. Ну и наткнулся на довольно-таки быстро на вас. Вы как раз у моих одних знакомых начинали строить камин. Вот, они подсказали мне сайт. Оттуда я просмотрел все ваши работы на Ютубе. Ну и, в принципе, сразу уже было четко понятно, кто будет делать данный объект. Я понял. Спасибо. А будете ли нас советовать своим друзьям, знакомым, если будут спрашивать? Конечно, однозначно. Я даже еще до возведения камина один объект подкинул. Хорошо. Вот, и еще Спасибо. думаю, что 3-4 это как минимум будет. Ну, тогда мы же будем вам уже должны, получается, как бы так. Но это хорошо. Конечно, конечно. Как бы такие коллаборации клиента и печника приводят, как вы видите, ребята, к таким прекрасным результатам. Нам тоже, в свою очередь, было приятно работать и с Евгением. Это очень скрупулезный и педантичный человек. Мы от таких людей и вообще, в принципе, у каждого клиента мы чему-то учимся и добавляем в свою копилку знания и опыта. И потому что только при общении с людьми вот ты это все постигаешь. Вот. Вам также, Евгений, спасибо за заказ. Мы что смогли, воплотили в жизнь все свое творчество, силу, умение и старание, что у нас получилось. Нам было приятно вас порадовать. Все, спасибо вам за Да, и вам спасибо заказ. за проделанную работу. Ну все, ребята, вы слышали отзыв, увидели наш камин, и до этого мы сняли не одну серию роликов, как мы строили, делали. Эта работа не занимает 1 неделю или 2. Мы где-то в среднем ее делали 1,5 месяца. Ну, в общем, мы сделали за 2. У нас были выходные, то праздники. Вот. Ну, в принципе, Евгений, как вы планируете и назвать этот и камин? Ну, рабочее название белорусский или Big Ben по-белорусски. Так, и как видите, ребята, мы специально там сделали такую вот нишу, вот там она вот выше, и в ней будут и монтироваться вот такие вот часы. А вы как думаете? Пишите в комментариях, как нам и назвать этот камин. Значит, если вы еще на стадии заливки фундамента планируете у себя дома в доме разместить печь или камин, сразу предусмотрите выход трубы в
в каком месте она будет выходить, чтобы правильно разместить стропильную систему и перекрытия, если будут в такой зоне, чтобы избежать трудностей и тому, кто будет делать, и чтобы конструкция ваша не ослабилась в дальнейшем. Ну и тем самым и клиенту меньше проблем, чтобы было. Ну, в принципе, так. Вот как вы видите у себя тогда, и у нас все получилось четко. Ровненько по центру. И вот между этими стропилами тут расстояние на 15 сантиметров было увеличено, чтобы четко прошла труба с зазором А пожарным. больше было и нельзя сделать, и почему? Ну, 70 сантиметров Это уже здесь предел? Это такой предел для черепичной крыши. Да, ребят, вот еще и надо и учитывать это. И именно и расстояние и стропил, как Евгений сказал, чтобы не ослабить саму стропильную и систему, и чтобы у вас хорошо лежала и смотрелась сама кровля. Иначе, если бы попала труба в стропилу, пришлось бы тут ее перерезать, делать выгородку. Уже конструкция ослабляется. Я понял. Ну, это Вот, как... и плюс крыша-то в деревянном доме плавающая, то есть стропила они здесь просто лежат на коньке и на маурлате, вот, на вот этих слегах. Хорошо. Спасибо. На этом, ребята, будем заканчивать все такое интересное. И думаю, что не последнее видео об этом прекрасном и камине. Чуть попозже, когда немножко здесь делается отделка, мы вместе с вами приедем, еще более его протестируем, когда поставятся окна, двери и сошьется потолок. И пишите также, ребята, в комментариях, как мы выше с Евгением сказали, как мы назовем этот и камин, нравится ли вам это и название белорусский Big Ben. Сверху там будет стоять, вот, если видно, будут красивые часы. Если кому видео понравилось, ставьте такие красивые лайки. Не забывайте подписываться на мой канал. Заходите в соцсети, ссылки будут и внизу, и в описании. Все, ребята, всем пока и до новых встреч. Я жду от вас комментарии. Все, пока.